ходят строем пионеры, кто с моделью из фанеры, кто с написанным вручную содержательным доносом, с того света, как химеры, палачи пенсионеры, одобрительно кивают им задорным и курносым. Иосиф Бродский. Настоящий пионер Проня Колыбин разоблачил свою мать, которая собирала в поле опавшие колосья и зерна, чтобы накормить его самого. Мать посадили, а сына героя отправили отдыхать в Крым, в пионерский лагерь «Артек» школьник из Подростова на Дону Митя Гордиенко донес на семейную пару, собиравшую в поле опавшие колосья. В результате муж был приговорен к расстрелу, а жена к десяти годам лишения свободы со строгой изоляцией. Митя получил за это донос именные часы, пионерский костюм, сапоги и годовую подписку на газету «Ленинские внучата». Паня Топанова, вы сейчас умыете за СРСР? Если так, то вибачте, але это еще хуже, чем синдром.